Hola, somos nosotras de nuevo, Xenia, la chica rusa que aprendió castellano viendo telenovelas, y su pequeña ayudante, amante de lingüística y curiosidades de idioma español, Elisa. Hoy hace muchísimo calor y mientras todavía estamos en agosto, os hablaré de algunos refranes que tienen que ver con agosto y con el clima. Curiosamente, todos ellos son rimados. El primero dice: el agosto fríe el rostro. Es verdad, porque hace muchísimo calor. Y aunque todos esos refranes se refieren al clima mediterráneo, me temo mucho que con el calentamiento global ya pronto todos vamos a tener el mismo clima. El otro refrán dice: ni en agosto ni en enero no te pongas al sol sin sombrero. Es porque en el Mediterráneo, agosto y enero son los meses cuando el sol más fuerza tiene y salir sin sombrero puede ser peligroso para la salud. Luego va otro refrán que dice: agosto hace el mosto. Es porque en agosto las uvas, con la ayuda del calor del sol, se ponen maduras muy rápido y eso ayuda a la producción de buenos vinos. Y finalmente hay un refrán que dice: ni en agosto caminar, ni en diciembre navegar. Y también tiene que ver con el clima, porque caminar en agosto al pleno sol puede también estar peligroso para la salud. Y salir a navegar en diciembre puede costaros hasta la vida, porque el mar en diciembre es muy bravo y también hace bastante frío. Bueno, y ahora intentaremos decir lo mismo, pero en ruso. Здравствуйте, это снова мы, Ксения, русская девушка, выучившая испанский по латиноамериканским теленовелам, и ее кукольная помощница, любительница всяческих языковых любопытностей, особенно в испанском языке, Элиса. Сегодня очень жарко, и пока мы все еще находимся в месяце августе, я хотела бы поговорить с вами о нескольких испанских пословицах, которые рассказывают о средиземноморском климате в августе. И что интересно, на испанском все они звучат в рифму. Итак, первая пословица звучит так: «Agosto fríe el rostro», то есть «август жарит лицо». Ну, тут все понятно, то есть в августе так жарко, что возникает ощущение, будто ваше лицо поджаривают. Следующая пословица: ni en agosto, ni en enero, no salgas al sol sin sombrero. Ни в августе, ни в январе не выходи на солнце без шляпы. Но это потому, что в средиземноморских странах в августе и январе солнечная активность самая высокая, и, соответственно, если будете гулять с непокрытой головой, это может быть опасно для вашего здоровья. Agosto hace el mosto. Мосто – это сусло и также молодое вино. То есть август делает молодое вино. Почему так говорят? Потому что в августе виноград вызревает лучше благодаря воздействию солнца, и из него получается хорошее вкусное вино. И, наконец, ni en agosto caminar, ni en diciembre navegar. Ни в августе ходить, ни в декабре выходить в море нельзя. Почему? Потому что если в августе ходишь по жаре, можешь опять же нанести вред своему здоровью, когда гуляешь в жаркие часы дня. А если в декабре отправляешься в море, можешь даже пострадать или лишиться жизни, потому что море в это время неспокойно и к тому же очень холодно. Вот такие вот
пословицы мы сегодня отыскали для вас с Алисой. На этом пока временно прощаемся с вами. Hasta luego, hasta la próxima.